أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Muhtaram Müslüman kardeşler, bugün silahşıp kitesi sözümüz bulur. Allah Teala nasip etse, nefis, şahvat, ham аңа ияру. Страсти, вожделение, пороки, шулай бит инде. Менә бу безнең күңелебезнең тарткан, күңелебезгә ошаган, туры килгән шушы хисләр турында. Нәфис дип атыйбыз без аны. Татар телендә, muhtaram kardeşler, әгәр дә берәр кеше, әйтик, кирәгеннән артыгына омтылса, ул кешене нәфисле дип әйтәләр. Менә татар телендәге бу сүз, шушы аңлатмасы дөресрәге нәфеснең мөгаен бик туры киләдер шушы очракка. Үзеңгә кирәгеңнән, ихтыяҗыңнан, кирәгеннән дә түгел хәтта, кеше әйтергә мөмкин миңа островта кирәк дип. Ихтыяҗыннан артыграгын үзеңгә теләү, бу muhtaram kardeşler кешенең бәйле нәфесе белән. Аның шушы күңелдәге теләкләре белән. Кеше нәфесе белән рәхәтлеккә омтыла, уңайлылыкка омтыла, гел яхшылыкка омтыла нәфесе белән. Менә шушы muhtaram kardeşler нәфесне икенче төрле әйтергә була инстинкт дип тә. Ягъни кеше буйсына шулай бит үзенең инстинктларына, бер нәрсәгә дә карап тормыйча. Шулай дип әйтсәң дә була. Мәсәлән, юлда ята акча. Нәрсә ди монда? Элементар безнең хәрәкәтебез. Алдың, кесәгә тыктың, китеп бардың. Элементар, то есть иң беренче инстинкт шулай ди, шулай бит. Кызны күрдең, китеп бара, тотып карадың. То есть элементар инстинкт безгә шулай дип әйтә. Шулай бит инде. Приказ топ-туры. Бу, muhtaram kardeşler, хайвани инстинкт. Менә бу нәфис хайвани инстинкт. Гәрчә хайваннар алар Аллаһ әмере белән йөрүчеләр. Димәк, менә шушындый muhtaram kardeşler, Хава дип әйтгәндә, я булмаса нәфис белән, шахабатлар белән ничек көрәшергә, Хаваның хикмәте нәрсәдә, шулар турында сөйләшеп китәрбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә: "Хуҗибатин нару биш-шахавати ва хуҗибатил җаннату бил-макарих." Тәмух, ут, җәһәннәм уратып алынган ләззәтле әйберләр белән. Рәхәтлек китерә торган әйберләр белән. Тәмухның уратып алынган шулай. Ә җәннәт уратып алынган күңел, нәфис яратмаган әйберләр белән. Шуннан да бит, әгәр дә карасак, muhtaram kardeşler, әйтәбез бит, менә мәчеткә чират юк. Шулай бит, мәчеткә фейс контроль юк, мәчеткә чират юк. Садака яшеге яна чират тормыйлар бит. Шулай бит. Бүген элгәре булыр микән садака салырга дип, бу баштан алып шулай бит теге капкага кадәр, стоянкага кадәр чират тора, садака салырга. Андый нәрсә юк бит. Ночной клубка чират. Шулай бит. Ночной клубка чират тора. Кирә алмыйлар. Киләләр, рылым не вышел ди. Анасын куып җибәрәләр. Син исерек диләр. Кызларны кертмиләр, син ямсыз ди. Мода белән киенмәгән ди. Шуннан соң китәләр танышларына шалтыратырга, монда ләгергә кирәк. Бөтенесе туда-сюда. Анда чират тора, шулай бит, muhtaram kardeşler. Әгәр дә Коръән конкурсын үткәрә башласаң, анда претендентларны теге әллә ни сортировать итмиләр, анда кешеләрнең кадәр күп түгел, шулай бит. Үткәрә башласаң, конкурс красоты, андагы кызлардан отбой юк, шулай бит. Бөтенесен сортировать итәләр кирәкмәгәннәр. Менә ул muhtaram kardeşler, шуннан да шушы ләззәт, рәхәт китерә торган әйберләргә гел кеше чират тора. Тәмух менә шушы ләззәтле әйберләр белән уратып алынган ди. Тышкы яктан карыйсың, рекламасы әйбәт. Әмма ишекне ачып керсәң, тәмух шулай бит. Ишекне ачып керсәң, анда тәмух утта янасың. Ә менә җәннәт киресенчә. Тышкы яктан карасаң, гел авырлык. Тышкы яктан карасаң. Берәр нәрсәгә ирешер өчен нәрсәдер эшләргә кирәк, тырышырга кирәк. Намаз укыр өчен тәһарәт алырга кирәк, җуынырга, носкины салырга кирәк. Җиңнәрне сызганырга кирәк. Ул проблема бит ул. Ул ярар без ияләшкән аңа. Әмма ул проблема. Я булмаса намазга басасың килсә, аңа тагын вакытын табырга кирәк хәзер. Чиста урын эзләргә кирәк, чиста кием белән йөрергә кирәк. Без хәзер урамда этләрдән куркабыз инде, шулай бит. Якында килмәйбез, безгә тимәсәләр ярар, исламмасалар ярар дип, киемнәребез пычранмаса иде дип.
Бу авырлыклар, алар бөтенесе дә, мөхтәрәм кардәшләр, безне илтә җәннәткә. Авыр булып күренсә дә. Шулай Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә барлыкка китерә Тәмухны. Тәмухны барлыкка китерә дә Җәбраил галәйһиссәламгә әйтә, бар карап кил Тәмухны ди. Димәк, менә бу хадистән күренгәнчә, Җәбраил галәйһиссәлам Тәмухка кадәр булган инде. Шулай бит, теге кем сорасалар, Җәбраил галәйһиссәламгә ничә яшь дип, Җәбраил галәйһиссәлам димәк Тәмухка кадәр булган. Тәмухны Аллаһ Тәгалә ярата да, барлыкка китерә дә әйтә, бар карап кил ди. Җәбраил галәйһиссәлам Тәмухны күреп килә дә, Аллаһ каршына килеп әйтә, Я Рабби ди, и кудрәтле Аллаһым ди, Тәмухны күрдем ди. Аның шундый куркыныч икәнен күреп ди, монда кешеләр бер дә эләкмәсләр дип уйлыйм ди. Ягъни әгәр кешегә ди, Тәмухның куркыныч икәнен аңлатсаң, анда кеше бер вакытта да эләкмәс ди. Димәк, кешегә сөйләсәң, Тәмухта нәрсә бар икәнен, шулай бит. Анда янасың, анда синеңа теге зәккум кылчыклы үсемлек ашаталар, мәйет суы эчерәләр, үлек суы эчерәләр дип кешегә аңлатсаң, кеше әйтә, "О, Тәмухка керәс килми." Берсе дә әйтми бит, Тәмухка мин керерим дип. Берсе дә әйтми. Бер бабайны гына беләм мин Тәмухка керәм дип әйткән. Нәрсә ди? Ул бер хәзрәтне җаратмый иде. Ул әйтте, теге хәзрәт ди. Һәм мин ди җәннәткә керсәм ди, мин Тәмухка күчәм ди. Аның белән бер урында булмыйм ди. Бер бабайны гына беләм мин шулай дип әйткән. Нормаль кеше шулай бит, Тәмухка керәм дип әйтми. Хәтта мөшрикләр дә, Мәккә шәһәрендә яшәгән мөшрикләр дә нәрсә диләр? Бер кишле мөшрик әйтә, Тәмухны саклый 19 фәрештә. Бер кишле бик баһадир мөшрик әйтә, борчылмагыз ди, Мөхәммәдне тыңламагыз ди. Саллаллаһу алейһи ва саллям. Мин ди, бөтенебезне Тәмухка кертсәләр дә ди, ул фәрештәнең 10-сын бер кул белән тотып торырмын ди. 9-ын бер кул белән тотып торам ди, ә сез чыгып китәрсез ди Тәмухтан ди. Аларның да Тәмухка эләгәсләре килми, мөхтәрәм кардәшләр. Анда безнең урыныбыз димиләр, шайтанның да Тәмухка керәсе килми. Шуңа күрә Тәмух турында кешегә сөйләсәң, әлбәттә кеше Тәмухка эләкмәс ди. Шуннан соң Аллаһы Тәгалә Тәмухның кырыйларын бизи. Бизи менә шушы ләззәтле әйберләр белән, шәһвәтләр белән бизәп куя. Һәм әйтә, бар тагын карап килде Җәбраил галәйһиссәламгә. Җәбраил галәйһиссәлам бара да, Тәмух кырыенда бизәлгән бизәкләрне күреп, рекламаны шулай бит, теге шәһвәтләрне, ләззәтне күреп, ул әйтә, И Раббым ди, мин Тәмухны күрдем ди. Миңа калса, бу Тәмухка эләкмичә калган кеше булмас ди. Ягъни шуның кадәр теге ләззәтле әйберләрне күреп, җәннәт тирәсе, Тәмух тирәсендә шулай бит. Анда кешеләр бөтенесе алданып керерләр ди. Шуннан соң Аллаһ Тәгалә җәннәтне барлыкка китерә. Җәннәтне барлыкка китерә дә әйтә, бар җәннәтне карап кил ди. Җәннәтне карап килә дә Җәбраил галәйһиссәлам әйтә, И Раббым ди, җәннәт шундый матур, шундый рәхәт урын ди. Мөгаен җәннәт турында кешегә әйтсәң, бөтенесе дә шунда керерләр иде ди. Аннан соң Аллаһ Тәгалә җәннәтнең тирәсен авырлыклар белән чорнатып ала. Аннан соң әйтә, бар тагын карап кил ди. Җәбраил галәйһиссәлам күргәч, И Аллаһым ди, И Раббым ди. Җәннәт тирәсе шундый авырлыклар белән уратып алынган ди. Кешеләр мөгаен бу җәннәткә бер качан да керә алмаслар ди. Ягъни кызыкмыйлар алар анда керергә, шулай бит. Кызыкмыйлар. Менә кешегә сөйләсәң, мәчеткә килегез җомга көнне, анда 1 сәгать вагаз сөйлиләр, каты идәндә утырып торасыз, аягыгыз кызын җыера, көтегез каты бетә дип. Шулай дип кешегә әйтсәң, син дурак сөйләсәң инде, мин ничек мәчеткә килим инде, шулай бит. Менә бит кафега килеп утырасың, йомшак диван, музыка уйнап тора, матур-матур официант кызлар сиңа ашарга алып киләләр, шулай бит. Альтернатива ди. Син нәрсә, дуракмы әллә ди? Шулай бит. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм кардәшләр, Абдурахман ибн Гауф әйтә, радиллаһу анһу. Бер сүз белән генә әйткәндә ди, без ди, нәфесебез яратмаган, күңелебез яратмаган әйберләрне эшләп, бик зур дәрәҗәләргә ирештек ди. Абдурахман ибн Гауф әйтә, радиллаһу анһу. Ислам дине турында шулай ди. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям безгә нәрсәдер әмер итсә, безнең нәфесебез аңа каршы чыга иде ди. Башта ди безгә
Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям Мәккәдән күчәргә кушты Мәдинәгә ди. Туган йортыңны ташлап, күчереп китәргә кирәк, әллә инде ерак җирләргә. Без бу күчерүне авыр кичердек ди. Әмма Мәдинәгә килгәч ди, безнең дәрәҗәбез артты ди. Алла Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям ди безгә чыгарга кушты Бәдер сугышына ди. Без 300 кеше белән 1000 кешегә каршы чыгарга тиеш идек ди. Әмма без чыктык һәм безнең дәрәҗәбез күтәрелде генә ди. Һәм нинди генә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән эшне эшләсәк тә, нәфсебезгә каршы килеп аны үтәсәк тә, безнең дәрәҗәбез артты гына ди. Менә шулай итеп, мөхтәрәм кардәшләр, ислам динендә безгә авыр булып тыелган нинди генә эшне эшләсәк тә, ураза тотабызмы, намаз укыйбызмы, шулай бит. Я булмаса, шул ук әлегә баягы садака бирәбезме, безнең дәрәҗәбез күтәрелә генә. Аллаһ Тәгалә безнең дәрәҗәбезне күтәрә генә. Гәрчә булар авыр булса да, ләззәтле булмаса да, шулай бит. Әмма аларның ләззәте соңыннан килә. Аллаһ Тәгалә Коръән-и Кәримдә әйтә: Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Ва амма ман хафа мақама раббихи ва наха ан-нафса анил һава фа иннал джанната хиял маъва. Кемдә кем Аллаһтан куркып, үзенең нәфесен, үзенең теге нәфесен төрле шахватлардан тыйса, ләззәтләрдән тыйса ди, аның урыны җәннәттә булыр ди. Аллаһ субханаһу ва тәгалә. Ислам дине һәм гомумән алганда дин, Аллаһка ышану, иман, ул менә шушы үзеңнең шахватларың белән көрәшү. Үзеңнең шушы теләгән әйберләрең белән көрәшү. Булар бөтенесе мөхтәрәм кардәшләр, нәфис белән көрәшүгә керә торган әйберләрдер. Инде мөхтәрәм кардәшләр, русчада сөйләп китәбез. А'удhu billahi минаш шайтанир раджим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Дорогие друзья, сегодня мы говорим о борьбе со своими страстями. Больше всего человек страдает из-за чего? Из-за своих страстей. Больше всего человек в этом мире хочет наслаждаться и всячески к этому стремится. Вот в этих стараниях своих наслаждаться он приступает законы. Законы Аллаха Субханаху ва Тааля. Человек уже давно понял, если законы Аллаха мешают ему наслаждаться, он может их просто оставить. Или же те законы, которые написал человек и мешают ему наслаждаться, он может их поменять. Он может их поменять. Например, он хочет пить спиртное, а законом запрещено. Это же можно поменять. Во многих местах, даже в Российской империи, запрещалось пить спиртное в общественных местах. С этим еще Петр I боролся. А это раз потом просто меняют. Когда начинают деньги приносить, все, можно поменять все это. И сейчас как говорят, боролись с проституцией. Что надо сделать? Надо узаконить. Я говорю, а что бороться? Надо деньги с этого извлекать. В Голландии он законно. Пожалуйста, налоги платишь и работаешь. Поэтому, чтобы вот эти твои страсти... Кстати, я еще не сказал, что в Голландии за то, что ты спишь с проституткой, тебе государство субсидии платит. Это, я не знаю, как это сказать и объяснить. Есть такой момент, то есть, пожалуйста, инвалидам платят. Вот инвалидам, оказывается, это платится. Но не только инвалидам, еще молодым людям это платится. И это они пользуются, то есть, блага социального общества. Пожалуйста, страсти, то, что ты хочешь, то и нафс желает, пожалуйста, это можно сделать. Вот поэтому, дорогие друзья, религия нужна для того, чтобы человек в погоне за своими страстями не погубил самого себя. Наш нафс, когда хочет насладиться, он губит самого себя. Пророк, саллаллаху алейхи сказал: «Инна мимма ахша алейкум шахаватил гайи фи бутуникум ва фуруджикум ва мудиллятил хава». Самое страшное, чего я для вас боюсь, говорит пророк, саллаллаху алейхи, это то, что вы будете обжираться, то есть будете набивать свои желудки, то, что вы последуете за страстями своих половых органов, и то, что благодаря своим страстям вы будете заблуждаться.
страсти, действительно, вот они связаны с этими тремя вещами. Через эти три вещи мы получаем наслаждение. Кушать, сношаться и наши убеждения. Когда человек кушает, если он кушает не как ему велит Аллах Тааля, а слушая свой нефс, он себя убивает. Потому что даже если ты кушаешь самую вкусную, полезную вещь на свете, когда ты его много кушаешь, это для тебя уже вредно. Это уже вредно для тебя. Ты забиваешь свой желудок, свой организм, начинается лишний вес и так далее. Одна женщина говорит: я, говорит, поняла, что у меня лишний вес, когда, говорит, купила говорящие весы. Когда встаешь на них, они же говорят там вот 25 килограмм, там, да, 68 килограмм. Я, говорит, встала на эти весы, а весы мне говорят: пожалуйста, вставайте по одному. Я, говорит, поняла, что у меня лишний вес. Вот сейчас, дорогие друзья, если мы встанем, у нас у всех получится лишний вес. А у мусульман тем более. У мусульман же других наслаждений нет. Зина нельзя, наркотики нельзя, дискотеки нельзя. Ну, дайте хотя бы пожрать, да? Ничего нельзя, дайте хотя бы пожрать. Что мусульмане делают? Кушают. В Рамазане толстеют даже, всю ночь могут кушать. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям сказал: я боюсь, говорит, для вас, именно для мусульман, что вы будете заниматься чревоугодием, что ваши страсти заставят вас много вкусно кушать. Если человек много кушает, вкусно кушает, то в этом человеке уже нет надежды. Нужно от него держаться подальше. Это ленивый человек, он много работать не будет, на него положиться нельзя, потому что для него самое главное — это вкусно поесть. Вот поэтому это очень опасно. И из этого человека даже ученый не выйдет. Абу Ханифа сказал, рахимахуллах, если вы хотите понять какую-то вещь в шариате, кушайте мало, ибо, говорит, еда мешает думать. Кушайте мало, говорит. Вот поэтому, дорогие друзья, это действительно сейчас бич нашего общества. Второе — это действительно половое влечение. Шахват. Женщины. Да? И мусульмане тоже этому подвержены, к сожалению. Наш шахват, многие мусульмане берут вторую жену именно из-за шахвата. Не из-за благородных целей. Потому что они хотят там: ой, там сестра одинокая, помочь ей надо. Ничего подобного. Он сам себя обманывает. Или разводят своих жен именно тоже из-за шахвата. Они говорят: ой, моя жена платок не носит, а причина-то в другом. Сейчас он разведет ее и возьмет помоложе, покрасивее. И может быть даже в платке. Даже в этом случае мусульмане, вроде бы намаз читающие мусульмане, покоряются своему шахвату, своему нафсу, именно интимным страстям. А про зина я уже и не говорю. И не говорю. То есть это уже настолько свободно распространенная вещь, что человек, для современного человека это просто, не знаю, как покушать. Вот 3 раза в день покушаешь, можешь там 3 раза с кем угодно там переспать, это нормально. И в этом виной, дорогие друзья, еще сериалы. Это вообще страшная вещь. Где женщина из одних рук переходит в другие руки, порой даже в одну и ту же ночь переспит с несколькими парнями, а это смешно. За кадром смеются. Это смешно. То есть это нормально? Вот так, дорогие друзья, развращается общество. И, конечно же, убеждение. Чтобы потакать своим страстям, человек передает убеждение. Почему люди не верят в Аллаха, не хотят жить по исламу? Просто страсти мешают. Спроси любого. Если ты веришь в Аллаха, да, почему не живешь? Но ведь если я буду жить по религии, то мне ничего нельзя. Страсти, сейчас ему все можно. И он боится потерять все это. Он боится, что не будет такой доступности. В любом месте покушать, с любой девушкой поговорить, там, не знаю, Аллах сахасын, зина сделать и так далее. Именно из-за своих страстей. Люди берут в себя тех богов, которые, так скажем, потакают их страстям.
Эти боги самые интересные. Почему среди татар вот это опять-таки тенгриянство распространяется? Якобы та религия, которая была у татар до ислама. Потому что она легкая религия, там нет законов. Потому что это легко. Только из-за этого, не потому что не из-за таких там патриотических целей, благородных целей, все это чепуха. Потому что это потакает их страстям. И люди выбирали себе тех богов, которые им разрешали делать какие-то грехи. И прощали их потом за это. Сделал, прощение попросил, и тебе все это простилось. Все хорошо, все удобно, все прекрасно. И поэтому пророк ﷺ сказал, что это, дорогие друзья, самое страшное, с чего боится он для нас. Аллах Тааля говорит в Коране, бисмиллахи рахмани рахим, وَلَوْ اتَّبَعَ الْحَقُّ أَهْوَاءَهُمْ لَفَسَدَتِ السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ وَمَنْ فِيهِنَّ بَلْ أَتَيْنَاهُمْ بِذِكْرِهِمْ فَهُمْ عَنْ ذِكْرِهِمْ مُعْرِضُونَ. Если бы, говорит, истина последовала за их страстями, то есть за человеческими страстями, то и небо, и небеса, и земля, они бы, говорит, разрушились. Понимаете, если бы человек, вот если бы на земле не было религии, если бы на земле не было религии, если бы человек развивался так, как говорит сейчас эволюция, то небеса и земля давно бы разрушились. Почему? Потому что анархия наступает. Например, один человек правит. У остальных же тоже есть нафс, они тоже хотят править. Постоянно непрекращающиеся гражданские войны. Только Аллах Тааля может сказать: избирайте себе правителя и подчиняйтесь ему. Если не будет вот этого убеждения, то постоянные гражданские войны неминуемы. Если человек постоянно потакает своим страстям, тем же желудку, тем же половым органам, что будет? Он давно бы уже умер от переедания. Или от того, что ест неправильные вещи. Вот дайте ребенку кушать то, что он хочет. И вы увидите, что произойдет. Дойдет у нее до приступа у этого ребенка, до аллергии дойдет. Потому что будет постоянно кушать только конфеты. Сразу же покроется пятнами, и все. Поэтому нужен кто-то или что-то, что будет управлять людьми и эти страсти подавлять. Те же интимные связи. Если бы люди постоянно с кем хотели бы спали и рожали бы от кого хотели, ни у кого не было бы точно известно, кто его отец, то у людей появлялись бы генетические мутации. Потому что он будет спать со своей сестрой. Непонятно, да? Кто отец ее? Может, у вас один и тот же отец. Будет спать со своим братом и тому подобное. Вот сейчас есть такое понятие, как донорство. Один человек сдает семя свое, туда приходит женщина, анонимно, оплодотворяется яйцеклетка, все она рожает. А если это семя используют другой женщине, другой, вот все эти же женщины, которые родили, у них же дети-то, братья и сестры, они же могут встретиться, пожениться, а потом думают, почему у нас ребенок Даун, ДЦП или еще что-то, хромосомы не хватает, экология плохая, вот еще есть хорошее слово, экология плохая, а все из-за страстей. Поэтому Аллах Тааля говорит, давно бы, говорит, небеса и земля уже разрушились. Если бы истина следовала вашим страстям. Если человек следует своим страстям, будет постоянно копать, нефть из земли выжимать, золото раскапывать, алмазы раскапывать, тут везде ямы были бы. Давно бы эта земля уже разрушилась. Катаклизмы везде были бы. Поэтому Аллах Тааля говорит, поэтому, говорит, мы вам дали Коран. Мы дали вам закон и истину, чтобы вы следовали, чтобы все это не разрушалось. Вот это человеческие страсти, дорогие друзья, вроде бы кажется, что это элементарно. Да? Это такие бытовые вещи. Но если страсти есть, например, у Гитлера, вы понимаете? Если у какого-то руководителя страны появляется страсть к
порабощению, что произойдет? Катастрофа произойдет. Он следовал своим страстям, Гитлер. Он не понимал, не отдавал себе отчета. Понимаете? Он не следовал каким-то научным соображениям или логике там и тому подобное. Он не выходил из общеполезных принципов. Это просто страсти. Хочу. Хочу, чтобы немцы везде правили. И началось. Понимаете? Вроде бы страсть. Я там лишнего съел, это ничего страшного, кому от этого плохо. А если ты правитель страны, если ты любишь кушать амурских тигров, эти на завтрак, обед и ужин, понимаете, уже амурских тигров не останется. Вроде бы ты, это элементарно, маленькая твоя страсть. Вот поэтому религия нам говорит, чтобы мы не следовали своим страстям. Пророк ﷺ говорит, в глазах Аллаха под небесным сводом среди ложных богов нет более страшного и худшего, чем желание страсти Хава, которые стремятся удовлетворить он. Дорогие друзья, действительно, вот эта страсть Хава у человека выступает в качестве Бога. Кто такой Бог? Законодатель. То есть он приказывает, ты делаешь. И твой нафс в этом случае, твои страсти и желания выступают законодателями. Иногда же человек, например, с человеком споришь, он тебе говорит, нет у меня там богов, я сам себе там, закон там. Что хочу, то и делаю, куда хочу, туда иду. Это самый страшный и опасный человек. Самый страшный и опасный человек. Вот, например, у нас в 90-х были группировки. Когда группировки развалились? Когда против них начали бороться? Когда они перестали соблюдать законы. Свои же. Были законы определенные, да, например, там, да? То есть были законы среди них своих. Когда они начали стремиться к своим страстям, к обогащению, друг друга просто поубивали, и все. Есть принципы пацанские определенные, до первой крови, например, там, да? Или же идешь с девушкой, не трогать и тому подобное. Где это? Этих принципов сейчас нет. То есть страсти сейчас овладели людьми. Все. Я не говорю, что это были правильные времена. Я говорю, что хоть и были неправильные времена, но были какие-то определенные законы даже у них. И можно было говорить. Стрелка, встречаются два пацана и на пальцах разговаривают. Вот, братан, туда-сюда, законы есть общие. А сейчас встречаются и никак не могут договориться, потому что законы меняются на ходу. Правильно? И начинается уже стреляться сразу же. Вот поэтому самый худший Бог для Аллаха – это страсти. Потому что вообще никаких законов нет. Люди начинают жить по своим страстям. Ибн Мас'уд, рады Аллаху анху, говорил одному из современников своему, он сказал, ты живешь в такое время, когда факихов много. То есть он говорил про свое время, про время сахабов. Ты живешь в такое время, когда факихов много, а джахилев, неграмотных, мало. Когда внимание уделяют на неправильному произношению букв Корана, а соблюдению его принципов, его законов. Когда просящих мало, а подающих много. Когда удлиняют намазы, а проповеди сокращают. Когда желанием и страстям предпочитают дела. И вот он сказал, но для людей наступят такие времена. И сейчас он начинает говорить про наше время. Когда факихов станет мало, а джахилев много. Сейчас действительно факихов, знатоков шариата очень и очень мало. Раньше при каждой мечети, сейчас даже не каждый имам знаток шариата. Не говоря уже о простых людей, даже не каждый имам знаток шариата. Когда Коран будут читать, придираясь к правильному произношению его букв и слов, но не будут считать важным следовать его принципам. Это наше время. Сколько конкурсов Корана? Во всех этих конкурсах есть только одна цель. Правильно произносить буквы и хорошо запомнить Коран.
А кто заботится о том, чтобы жить по Корану? Никто. Никому это не надо, не интересно. Если ты кому-то говоришь, слушай, ведь ты живешь неправильно, не учи меня. Все. Не учи меня. Коран Хафиз в наше время это тот, кто выучил Коран, а не тот, кто выучил и живет по Корану. Понимаете, это очень большая разница. Когда просящих будет много, а подающих мало. Просящих очень много. Я уже, дорогие друзья, сердце разрывается, я больше терпения больше нет. Столько просящих. Раньше, да, там от одного ребенка рекламировали. Вот, ему надо сделать операцию. Сейчас таких людей настолько мало, настолько много, что столько подающих уже нет. Просящих много. Здесь две причины. Начинают просить тем, кому не лень. Это тоже есть. Но, естественно, жадных тоже много. Люди только на себя тратят деньги. То есть на чужих тратить деньги уже это не цель их. Когда намазы будут сокращать, а проповеди удлинять. Вот мы час 45 минут рассказываем проповедь, 40 минут, а намаз читаем 3 минуты. Вот это время наше. Вот оно наше время, дорогие друзья. Почему проповеди удлиняются? Хоть объяснить что-то, может, поймут наконец, в конце концов, люди, да? Может, какое-то знание получат. Постараемся воспользоваться хотя бы вот этими получасами пятничной проповеди. Хотя ведь это не место, чтобы сдавать знания. Пятничная проповедь – это место наставления и напоминания. А знания надо брать на уроках. На уроки никто не приходит. Он висит объявление, устаз набирает на группу, да? Никто не приходит. Никто не приходит. Ну, остается надеяться, что все грамотные только, да? Все факихи, все ученые. Алхамдулилля, все Коран по-арабски читают. Алхамдулилля, шикар, да? Все нормально у нас. Только я только так предполагаю, но худшего я боюсь. И когда и страсти, желания и страсти будут предпочитать делам. Действительно. Раньше сахабы делали добрые дела. Они занимались страстями. У современных мусульман даже добрые дела связаны с страстями. Зовут всех в мечеть, чтобы покушать. Но не чтобы что-то хорошее делать, да? Там построить что-то, убраться там в конце концов, да? Чтобы покушать. А то люди не придут. Собираются и кушают. Друг друга хвалят. Альхамдулилля, ислам хорошая религия. Конечно, хорошая. Сидишь и кушаешь. Что в этом плохого? Раньше делали дела какие-то. Если собирались, они делали, работали, то есть помогали кому-то, решали проблемы. А сейчас собираются и кушают. И с довольными, сытыми лицами встают. Вот мы там, альхамдулилля, там ислам продвигаем. Живот продвигаем. Вот поэтому, дорогие друзья, естественно, все это совпадает. Это не мои слова, дорогие друзья. И меня ничем не обвиняйте. Слова-то Абдуллах ибн Масуда. К нему все претензии. Да, к нему все претензии. Алхамдулилля, я только читаю то, что написано. Поэтому, конечно же, это назидание для нас. Дорогие друзья, конечно, хотелось бы еще и напомнить одну вещь. Просто для, так скажем, разнообразия. Вы не подумайте, что я у вас что-то прошу, просто сухие факты и данные. Потому что во многих мечетях все равно стоят ящики, и садака ложат, и многих интересует, куда эти деньги уходят. Уже где деньги просят, в те мечети уже стараются не ходить мусульмане, да? Там, потому что говорят, каждую пятницу деньги просят. Я стараюсь не просить. Но, тем не менее, интересная вещь. В прошлый месяц мы открыли вот ящик. У нас там получилась сумма 33 тысячи рублей. Ну, за месяц как бы. У нас есть зарплата. Здесь зарплата платится охранникам. Есть расходы по коммунальным услугам. Тоже отдаем деньги. Ну и, конечно же, на содержание мечети. Тоже это стараемся сами все это выполнять. Ну, этих денег хватает, альхамдулилля. Вот тютелька в тютельку Аллах Тааля, альхамдулилля, дает. Но лишние расходы уже мы нести не можем. И вот что интересно. 33 тысячи. 166 штук 100-рублевых купюр у нас. Ящики. 166 штук. 68 штук 50-рублевых купюр.
11 штук 500-рублевых купюр и 8 штук 1000-рублевых купюр. 5000-них на прошлой неделе не было. А? До этого 1 штука, 2 штуки встречались, на прошлой месяце не было. Но кризис, все понятно, да? Кризис и так далее, это мы все понимаем. Но 5000-ные купюры уже в рай не попадет. Понимаете вы, нет? Зачем вы так мучаете эти деньги? А? Знаете же анекдот? 5000-ные купюры в рай не попадет. Вот 1000-ная еще более или менее на краю там будет находиться. Да. А 100-рублевый вообще в середине рая, конечно же, будет. А 5000 не попадет, поэтому бойтесь Аллаха. Не давайте, чтобы он попал в ад. 33 тысячи рублей. Вот у нас в мечеть средне приходит 100 человек. 100 человек приходит на джумма намаз. И если они ложат 100 рублей каждую неделю, 100 человек, ну это небольшая же сумма, раз в неделю положить 100 рублей в мечеть, правильно? То должно получиться 40 тысяч рублей за 4 недели. У нас 33 тысячи. Где остальные 7 тысяч? Это другой, это один вопрос, да? Но ведь из этих 7 тысяч еще у нас ведь кто-то положил 1000 рублей, то есть он положил уже сразу же за 10 человек. 100 рублевых положили только 166 человек, получается. Получается, кто сюда ходит, не докладывает. Раз в неделю даже по 100 рублей не ложит. Получается. Это простая математика. Кто-то за них ложит, а кто-то вообще не ложит. А? Хулиганы. Дорогие друзья, это простая, как говорится, арифметика. Но просто, чтобы мы подумали, дорогие друзья, действительно, много не просим же. Просто, что если каждый будет участвовать, вообще проблем никаких не будет. Просто не надо относиться к этому так пренебрежительно и так, как так скажем, как будто это не мое дело. Да, там пришел, намаз почитал, и шел, как говорится, да. Просто все-таки это твоя религия. Это твоя религия и твоя ответственность, как говорится. Вот поэтому, дорогие друзья, такие вот интересные цифры бухгалтерские. وأقول قولي هذا وأستغفر الله الغفار لي ولكم ولسائر جماعة المسلمين الحاضرين أجمعين إنه هو الغفور الرحيم الجواد الكريم وسميع الدعاء.